Печку затопил. Вот буквально только что повесил градусник комнаты. В комнате у нас показывает сейчас, ну, пар идет со рта. Градусник показывает. Наверное, плохо видно. Вот. 0 градусов. 0 градусов. Посмотрим, что будет там через полчаса. Или через час, пока буду заниматься машиной. Печка горит. Вроде все хорошо. Потом смотрим, сколько покажет градусник через час. Ну, буду ходить подкидывать и буду смотреть.